Это такой у меня мини-наборчик для лечения деток маленьких. Вот у меня ребенку 2,5 года и 5 лет. И вот таким набором мы раньше пользовались постоянно. И это то, что нам прописывали врачи. Вот тут и ингаляции, и противовирусная, и в нос, и в рот, и чуть ли не в попу. Короче, да, и от кашля, в общем, от всего, от всего. Раньше был еще больше списочек. Вот, теперь эти бутылочки я фотографирую на память, потому что, ну, я ими вообще не пользуюсь. Я заменила на хорошие травяные настои, на хорошие мази, которые, ну, помогают. Вот, и теперь у меня вместо вот этого всего я беру олива, экстракт оливы для желудка, чтобы ребенок хорошо кашлял. Экстракт прополиса с мятой от кашля. Массажный крем от температуры и от кашля. И вот такой противовирусное средство. И 2 дня у меня ребенок здоров и все в порядке. То есть, как бы, вот такая классная вещь. И денег на это надо меньше. И теперь я не лечу деток от рвоты, потому что вот этими лекарствами, когда я лечила, я потом еще лечила уже на 5-й день желудок ребенку, потому что, ну, просто нереально не переносят дети эти лекарства. У нас и рвота, и понос, и все такое. Вот поэтому, как бы, вот так. Будут вопросы, пишите.